речку, сегодня будем отдыхать, сейчас будем качать лодочку. Ну вот, лодочка и накачана. Лодка уже на водичке. Ребятки, выпали мы на лодочке поплавать. Придумали такой якорь крутой. Импровизированный. Сейчас будем забрасывать. Ну что, кидаем? Давай. Пошел. И главное поймать его. Все. Сколько там глубина примерно? Я не знаю, ну метров 7, наверное, с половиной. Не меньше. Метров 7 точно, или 8 даже. Хорошо. Короче, ребят, мы когда отплыли от берега, у нас сразу, ветер такой небольшой, но сразу понесло. У нас опыт на лодке плавать просто нулевой. Мне в лицо брызгала вода от весел. Ну ничего, освежилась немного. Природка это классно вообще. Еще солнышко. Вот я Масю немного скупнула собачку, потому что ей жарко. Сейчас она замерзла, Вообще. зато не жарко. Так, что я хочу сказать. Место нормально, у нас тут плюс баул большой лежит, еще палатка. Так, Лодка класс. я тут сижу с другой стороны. Я думаю, что надо еще одни весла, если ветер, то еще одни весла надо, чтобы вот так вместе вдвоем гребсти. Успокоился, смотри, сейчас ветра почти нет. Резко так? ветер вообще ушел. Вообще классно. Ну она такая легкая. Погодка, солнышко вышло. Ну что, будем, наверное, плыть к берегу, да? Такая погодка, природка. Будем плыть к берегу, наверное, собирать дровишки и будем, наверное, шашлычок готовиться, да? Давай немножко тут постоим еще, покайфуем. Мы тут как раз посередине речки. Такая широкая речка идет. Немножко, чтобы не... Короче, ну неплохо, неплохо, я вам скажу. Лодочка такая мягенькая. Да, лодка хорошая. Мы тут, место нормально, нам тут, в принципе, я тут сижу. Все, я смотри, я завязался. Якорь бросили, Всё, сидим, теперь можно сидеть. балдеем теперь. Пока доплыли сюда, тут плыть сколько? Метров 100, наверное. Полчаса гребли. Да, мы там с берега плыли, люди там купаются, мы тут загораем. Да, надо выбираться на природе, классно. Сижу, жду Женюську. Пошел за дровами. Будем жарить шашлычок, но на той стороне. Потому что здесь пустырь. Такой берег. Немного припарковались. Камыши. Кладку кто-то делал, но она уже заброшенная, сломалась. Мася уже высохла. Высохла и греется на солнышке. Замерзла сначала, сейчас нормально. Я если вот Женюсик идет и дровишек набрал. Нормальных нет вообще. Нормально, шашлычок теперь, дровишки у нас есть. Смотрю, нарубано лежат, думал, дрова. Это, конечно. О, видишь, как нормально, да, получилось? Ну ничего тогда. Ну немного, ну пойдет. Да? Да, нормалек. Надо теперь сейчас их как-то уложить сюда. Так, давай, наверх. Давай в тапках захожу, потому что тут много реально пробить нужно. На берег плывем. Плывем назад. Дров взяли. Дрова нагребли, плывем. А что это розовое тут плавает такое в речке? Что-то непонятное.
Природка, конечно, супер красивая. Нормально отплыли. Скоро уже возле берега будем. Ну что ж ты будешь с ними делать, да? Ходяй. Ну что, пришло время к шашлычкам. Да, будем сейчас шашлычок нанизывать уже. Тут у нас есть перепелочка, индюшатинки немножко и свининка. Что первое будем нанизывать? Давай перепелочку. Перепелочка. Да, да. Вот это, да, вроде? А я не знаю, там надо смотреть в пакетиках. У меня руки, конечно, уже запачканы. Ну, ничего. Мы наплавались, посидели, отдохнули, уже пора перекусить. Мася тоже, кстати, очень голодная. Да, Мася, ты кушать будешь? Скажи, я буду есть, да. Смотри, они целые. Да, целые. А я думала, они, смотрите, они пополам разрезаны. Они целые, так вот что они Мася, так смотри, курочки, как ты прям. Смотри, так вот что они так за это, да? Заважили. Как нанизывать? Нанизывать надо. Так, наверное, давай я буду нанизывать, Зай. Вот так, я думаю, да? Надо так нанизать, чтобы ее можно было прокручивать. Стоять я смогу. Ну давай, попробуй. Ну как жаба, короче. Такая квак-квак. Я думаю, так нормально, скажи. Будет прокручиваться? А, ну все тогда, да, давай дальше нанизывай. Смотрите, какие они маленькие, смотри. Да вообще пипец. Да? Это, блин, да, как голуби какие-то. Мини-курочка получается. У нас уже все прогорело. Угольки готовы уже. У нас тут речечка, красота такая вообще. Бомбей. Так, по 2 получается штучки. По 2 будет? Ну, Может я 3? не думаю, что сюда просто 4 влезет. Не, а сколько там всего? 4. Давай тогда 3-ю сюда вешай. А потом там повесим еще перепелочку и еще что-нибудь добавим. У нас там еще... Что у нас там? Какое мяско? Расскажи, что мы там там... у нас индюшатинка, я же говорила. 4 Индюшатина. кусочка. И свининка О. по-кавказски. Да, а там вкусно, с пряными специями всякими. Я первый раз перепелку буду пробовать. Да, я еще никогда тоже не ел. Ну, мы давно хотели попробовать, но никак. Мась, иди сюда. Что Там там? кокер-спаниель бегает. И... Мася хотела его закокерить. Масе нельзя. Мася опасна, она может просто съесть. Она сейчас голодная, не ела еще. О, смотри, как смотрится. Ребятки, смотрите. Это же вообще перепелочки в собственном соку. Какая-то интересная такой маринад такой зеленый со специями, да, базилик то или что-то такое, я да? думаю, там мы в мясной мануфактуре покупали. Ну, я думаю, там ребята разбираются, как там делается маринад. Вкусненько. О, как-то так. Просто по-другому я ее не одену, она просто не будет прокручиваться. Нет, да, главное, чтобы она это, чтобы... чтобы... Индюшатинку одевать? Да, давай индюшатинку, давай. Сейчас мы посмотрим, что у нас там Погодка за сегодня мясо. классная, Да, солнышко. Сегодня погода, ух, какое мясо. Правда, кусок. ветерок немножко, вот Смотри, индюшатина. какой. О, вообще класс. Слушай, я индюшатину никогда не ел. Как она на вкус интересно будет. Ну, я думаю, лучше, чем Такие курка. куски, смотри. Так, куски вообще, ну такие, знаешь, ё-моё. А я думаю, что у меня вышло на 360 гривен? Ну, понятно, мясо. Хотели килограмм все взять, потом, да давай чуть-чуть, да давай того. Короче, набрали нормально. Дайте по 4 кусочка. Ага. А мне дали почти по килограмму. Ну, так вышло. Ну да, они просто, смотри, какие большие. Ну, что тогда, жарится это, а потом... Да, потом следующий У нас мало закидываем сразу. шампуров. Да, ну мы только 2 взяли, остальные надо было маме забрать. Давай покажу сейчас, как тут все выглядит. Вот так все. Это просто шедевр. Пока еще запаха нету, пока ждем. Мася, жди. Мася, жди. Мася тоже хочет кушать, да, Мася? О, Мася сейчас будет облизывать. Мася просто слышит запах мяса. Но тут маринад ей не очень вкусный. О, она меня грызет. Да, Мася, Мася, как тебе ешь вкусно? пальцы. Скажи, с вами, блин, Вот так, вот так. скажи, да? хозяева, я скоро буду вас уже есть. Надо уже к соседям приставала, хотела у них что-то покушать взять, стрельнуть. Но просто с утра я ее не кормила, потому что мы ехали в маршрутке где-то минут 40. И чтобы ее, не стошнило, я ее не кормила ничем. Да. Но она потом все равно вырвала и укачала. Ну, как ребенок, такая собачка, как ребенок. Она молодец, она наш охранник. Такое Да. мяско вот красивенькое. Индюшатинка и перепелочка. Да.
Класс. Индюшатину я тоже никогда не ела на шашлыке. На шашлык индюшатину. И перепелка вообще первый раз. Да, у нас все первый раз в этом году. Интересно. У меня дедушка голубей держал раньше, ну, покойный. Он давно уже умер, но я тоже голубятину никогда не пробовала. Ну, интересно, да, какая она на вкус? Ну да, ну это же наверное, диетическое типа. ну, курица вот вкусная, а это ж вообще нежнейшее мясо, мини-мясочко. Да. Нежное такое. Ну, попробуем Да. и скажем, какой она на вкус. Салатик сейчас сделаем. Шашлычок у нас поджарился. Уже смотри. Да, шашлычок Класс. готов уже. Да, шашлычок класс. Сейчас хочу салатик сделать с помидорчика, с огурчиком. Ты перчик не брал сладкий? Блин, не. А что ж ты не взял? Забыл перец. Кстати, острый ножик. Маленький вроде, Так, дешевый, а острый. Мужик есть дома. Я же его натащил перед выездом. Вообще, да? Ну, Да, молодец. вообще режет классно. Я мясо отрезал как лезвие. Молодец, что наточил. Теперь классно резать его, так салатик легко сделать. Сейчас порежем. И будет у нас салат. Ой, попасть, правда. Да, вот так одно. Да, как да, раз да, да. нормально так. Мася все контролирует. Мася, Помидорчик еще. скажи всем привет. Пока помидорчик режется, сейчас мы еще мяско. Кстати, ножик классный вообще такой. Да, нож хороший. Реально, он острее, чем у нас дома. Миша. Конечно, природу готовит. Шашлычком уже пахнет вкусно. Да, запах вообще уже пора его. Масочка тоже ждет шашлычка. Сейчас порежем. Лодочка стоит. На солнце ее убрать уже будет. Да, надо ее солнце убрать, бо мы садим горячую. Потому что то нельзя, потому что она может раздуться так, что еще и Тогда тем шарахнет. более надо будет Да, убрать да, я сейчас сейчас. уберу, я пойду. Так, вот так. Огурчики сейчас порежем, салатик. Да, нож хороший, хорошо режет. Можно даже главное пальцы не резать. Ах, салатик, помидорчик, огурчик, что еще надо? Шашлычок хороший и все. Природка, свежий воздух. Так. Что ты там? Где масло? Это, да? Да. У нас Там масло и солька. Все в пакетике. Развяжешь там, да? А я рыбку словил. Что, рыбку словил? Небольшой. Карасик? Я думаю, что Маленький такой, небольшой, да? Да, маленький совсем. Плавничками шевелят. Бубенчик такой. Хорошо, так клюнул. Такие маленькие, зараза, думал, блин, там, я не знаю, какой-то пинкун клюет. Так хорошо клюнул вообще. Жабки квакают, тишина Пустить уже. его. А? Пустить маленького. Пусти. Пусть плывет рыбка. Что нам с нее? Да. Ну, я тебе говорю, ну вообще так классно. Я как раз сидел тут ковырялся. Так долбануло. Видишь, все-таки клюет. Как ни крути. Вечером уже распало. Уже вечер, жабки квакают. Классно. А туда положить.
Мы кушаем шашлычок. Пожарили шашлычок. Да. Кушаем шашлычок сейчас. Вкусненький Вот такой. наша еда тут. Шашлычок, свининка. Ночь на улице. Так по-пещерному. Мы мы тут с решили. ночевкой. Рыбалка, отдых. Чувствуем себя дикарями. Там речка, удочки. Да. Ага. А мы кушаем мяско. Да? С лавашиком и с Не помидорчиком. знаю. Угу. Мяско вообще класс. Сильно забываю, что это за мясо. Чувствуем себя дикарями. А на природе это клево вообще. Ты меня видишь, я тебя нет. Не вижу. А, чуть-чуть, да. Сгорели, да, конкретно вообще. Так не видно, вроде на камеру смотришь, так вообще. Мы целый день загорали. Потом мазали спину мороженым белым. Потому что спина, кстати, классная. Если вот спина немного, да, подзагорит, Угу. чтобы легче. И мороженым, когда помажешь, оно реально легчает. И не печет. Ну, сейчас мы покушаем. 2 карасика поймали, да? Да. Но отпустили маленькие. Да, Посмотрим, может утром лучше будет рыбка ловиться. да, хочется поймать, чтобы пожарить дома. Завтра еще на лодочке поплаваем. Еще поснимаем природку, как мы там плаваем. Кушаем и спадки ложимся. Так что до завтра. Пока. Такого поймал красавчика. Самый первый с утреца. А его можно сушить? Подлещик. Да, да и лезет. Прикольный такой, классный. Сейчас 4:30 утра. Мы уже проснулись. Проснулись, сидим, тут костер горит. Немножко у нас, чтобы тепло было. Ночью было холодно. Масечка тут у нас. У меня тут возле ножек лежит. Я покрывалом накрылась и сижу. Греюсь. Пока заяц ловит рыбку. Жду уже, когда быстрее бы солнышко вышло. Накачаем лодочку. Поплывем, поплаваем по речке. Еще. Такие дела. Еще один подлещик. Да, смотри, какой красавец. Грамм, наверное... А ну ближе его поднеси. О, какой большой. Красавчик. Вот моя рука. Да, грамм 300, наверное. Красавец. Да что, так долбанул, обалдеть. Класс. Все, сейчас продолжаем. Дай Все, спой. ребята, мы уже спустились по речке. У нас плава высокая, километра 2-3, да, наверное, 3. Много плыли. И идем, будем кушать уже, да. Красивое место такое нашли. Тенечек, сейчас посидим, покушаем. Мася у нас устала. больше устала. Вроде я плыла, Мася устала. Пойдем туда. Сейчас тут такая природа. Скалы вокруг. Да, тут красиво. Я только что ящерицу видела. Но она быстро убежала от меня. Такая природка. Хорошо было. Надо раскрутить. Ох, и закручивается. Мы берем так сложим,